Доброе утро, Якутия! Начинаем последний рабочий день этой недели. Вместе с вами Вероника Тамтосова. Ну а Руслан, как многие, отправился уже у нас в путешествие на выходные. Привезет оттуда множество красивых кадров, но еще много интересного. А я спешу с вами поделиться чем? Конечно, хорошими новостями, позитивным утренним настроением, рецептом самого вкусного завтрака. Сегодня поговорим с психологом, встретимся с людьми экстремальной езды. Это в конце, поэтому не пропустите обязательно. Но еще много всего интересного. Расскажем об удивительных экспозициях, поделимся хорошими новостями, и все это только у нас и сейчас. Напоминаю, что мы целыми днями с вами в нашем телеграм-канале «Утро Якутии». Подписывайтесь, и обязательно настроение будет сопровождать вас целый день. Ну, а прямо сейчас готовимся к новому дню, конечно, прогноз погоды. Итак, в центральных районах сегодня плюс 9, плюс 14, в Заречной группе 10-16 выше 0, в южных плюс 9, плюс 11, в Вилюйской группе 14-18 градусов тепла, в Нижнеленских 15-18 выше 0, в западных плюс 11, плюс 14, в Колымо-Индигирской группе Улусов 11-18 выше 0, в Янских плюс 11, плюс 19, на северо-западе 3-7 градусов тепла. В Якутске температура воздуха в 6 часов утра составила плюс 13 градусов, атмосферное давление 745 миллиметров ртутного столба. Ветер северо-западный 1 метр в секунду. Сегодня днем преимущественно без осадков, ветер южный 3,8 метров в секунду. Температура в столице плюс 24, плюс 26 градусов. Поэтому у нас такие летние кадры, чтобы вы тоже заразились желанием прогуляться. Ну и к самым милым новостям этого утра. Короткошерстный кот Бао Цзи из Китая установил мировой рекорд, проехав на скейтборде 10 метров дистанцию за 12,85 секунды. Об этом сообщается на официальном сайте книги рекордов Гиннесса. Бао Цзи всего 1 год и 8 месяцев. Его тренер и хозяин Ли Цзянтао – дрессировщик собак со стажем более 10 лет. Изначально он сам катался на скейтборде вместе со своей собакой ради развлечения, но потом решил научить стоять на доске кота, который проявил интерес. На тренировки ушел год. До катания на скейтборде кот уже умел выполнять ряд трюков: сидеть, встряхивать лапами, притворяться мертвым, переворачиваться, прыгать, проходить через обручи, нажимать на дверные звонки, толкать катящиеся бочки, вести баскетбольный мяч и ловить мышей. Вот такой удивительный кот. Я думаю, что даже любители собак с удовольствием завели бы себе такого умного четвероногого друга. Ну а прямо сейчас переходим к другим новостям. Коллеги, доброе утро. Доброе утро, Якутия. Далее предлагаем блок новостей. Практику разработки мастер-планов начнут применять и в отношении сельских населенных пунктов. Об этом заявил глава республики Айсен Николаев на ежегодном отчете исполнительных органов власти перед Илтумен за прошлый год. Необходимо применять практику разработки мастер-планов для развития сельских населенных пунктов, чтобы повышать качество пространственного и инфраструктурного планирования, качество проектной документации, сказал глава. Работа по созданию комфортной и безопасной среды для жизни будет проведена в рамках 2 новых нацпроектов: инфраструктура для жизни и эффективная транспортная система. С Айсеном Сергеевичем я полностью согласен в части того, что в прошлом году были приняты судьбоносные решения для региона в целом Республики Саха-Якутия и для города Якутска. Ну, для города Якутска, в частности, конечно же, это очень важное решение, принципиальное решение и президента Российской Федерации в поддержке мастер-плана города Якутска. В большинстве районов открылась навигация для маломерных судов, используемых в некоммерческих целях. Так, с 3 июня маломерные суда разрешено использовать в 20 центральных, заречных, южных, Вилюйской группе районов, а также в городских округах Якутск и Жатай. Также навигация открыта в Инниконском, Момском, Верхоянском, Авино-Бытантайском, Верхнеколымском, Среднеколымском, Жиганском и Оленёкском районах. А с 17 июня навигация планируется к открытию в Абыйском, Алайховском, Анабарском, Устьянском, Нижнеколымском и Булунском районах. Молодые семьи в Якутии могут получить соцвыплату для приобретения жилого помещения и строительства индивидуального жилого дома. Среди основных обязательных критериев при отборе для участия в программе – возраст. Каждый из супругов не должен быть старше 35 лет. Также молодая семья должна быть официально признана нуждающейся в улучшении жилищных условий. Еще одним значимым условием получения поддержки является уровень доходов молодой семьи.
В прошлом году такие выплаты получили 370 молодых семей по всей республике. В этом году более 300 семей должны улучшить жилищные условия. В качестве нуждающихся состоит очень много семей, порядка 3500, да. И ежегодно мы за счет средств федерального бюджета стараемся эту сумму увеличивать. В текущем году за счет федерального бюджета предусмотрено 156 миллионов рублей, и львиная доля составляет средства муниципальных образований. Средства регионального бюджета и федерального бюджета распределяются пропорционально средствам софинансирования муниципальных образований. До старта международных спортивных игр «Дети Азии» осталось чуть больше недели. В столице завершается ремонт и подготовка спортивных объектов. Они должны быть готовы к 20 июня. В спорткомплексе «Триумф» завершены фасадные работы, обустроенные тренировочные залы и раздевалки. Остаются только косметические работы и сборка мебели. На набережной озера Сайсары установлены детская и спортивная площадки. Нужно обустроить велодорожки, пирсы и амфитеатр. Стадион «Юность» также находится на завершающем этапе подготовки. На сегодняшний день там продолжается асфальтирование парковки на территории стадиона. И как мы видим, заменена полностью беговая дорожка. То есть для этого точечно выровняли бетонное основание. Вот, сейчас полностью сняли покрытие и новое резиновое покрытие. Дополнительно, если смотреть по юности, в данное время завершаются ремонтные работы в манеже. Это раздевалки, это душевые, там, если по коридору смотреть. В том числе меняется система пожарной сигнализации, оповещения об эвакуации наших участников в случае возникновения нештатных ситуаций. Это были последние новости на эту секунду. Ну а мы хотим поговорить о следующем. Тревога перед важными событиями в жизни, например, перед экзаменом, это нормальное явление. Но важно уметь справляться с этим состоянием и вовремя принять меры, чтобы оно не переросло в затмевающий разум страх или даже панику. О том, как возникает тревога и как научиться с ней справляться, об этом мы сегодня поговорим с психологом Республиканского методического центра психолого-педагогического сопровождения Юлией Толкачевой. Юлия, доброе утро. Доброе. Но сейчас пора экзаменов, абитуриенты поступают, дети сдают в том числе там какие-то текущие экзамены, даже кто помладше в 9 классах. Вот как себя настроить на экзамен, чтобы бороться со стрессом? И что должен сделать сам ребенок, что должны сделать родители? Но тревога, тревожное состояние – это само собой разумеющееся, да, эмоциональное переживание, которое связано вот с этим стрессом. И очень важно, конечно же, ну, здесь два фактора, да, существуют. Я почему тревогу переживаю? Потому что я сомневаюсь в своих академических знаниях, или это действительно личностная какая-то черта, которая мне мешает давать знания, ну, как бы давать ответ, да, на те вопросы, в которые в обычных условиях я бы мог, задания, с которыми я мог бы справиться. Поэтому, когда начинается вот этот период переживания, здесь очень важно, наверное, осознанно, да, посмотреть на себя и, ну, разделить вот эту тревогу на два типа, да, то есть что меня беспокоит больше. Если это переживание за свои знания, то, естественно, нужно подготовиться к экзаменам, да. Для этого нужно планировать подготовку, нужно понимать свои пробелы, и в этом, конечно же, большую роль и большую помощь, да, все-таки это задача родителя. Второй момент – это когда личностное переживание, да. Здесь очень важно, наверное, со стороны родителя не усугублять этот стресс, помогать ребенку поверить в себя. И очень важно отслеживать физическое состояние, потому что когда ребенок стрессует в школе или там, когда он поступает, готовится к поступлению, некоторые, ну, на телесном уровне это очень хорошо видно и проявляется. Поэтому здесь очень важно, чтобы родители отслеживали эти моменты. Какие ключевые факторы нужно знать родителям? То есть как правильно поддержать ребенка, как увидеть вот это стрессовое состояние, когда нужно не давить о том, что ты должен быть первым, ты должен быть лучшим, там, должен сдать на 5, а вот как-то по-другому найти какой-то другой подход.
Но самое важное это то, что транслирует сам родитель. Если родитель переживает, естественно, он высказывает, да, какие-то слова говорит, которые еще больше усугубляют вот это стрессовое состояние. И поэтому очень важно самому сначала себя успокоить, да, а потом уже приниматься за своего ребенка. Но если вот про визуальный, как это проявляется, да, но на телесном уровне это могут быть тики, это может быть бессонница по ночам и, ну, такое сонное, апатичное состояние в течение дня. Это нарушение аппетита, это учащенное сердцебиение, это какие-то перепады настроения, агрессия, да, может быть. Поэтому здесь очень важно действительно, ну, иногда останавливаться вот в потоке вот этой суеты, работы своей, ну, я имею в виду взрослому, да, и вот как-то смотреть на своего ребенка, разговаривать с ним. Самое главное, что может дать родитель своему ребенку, это понимание того, что эти экзамены — это не первое и не последнее испытание в жизни ребенка. Не надо катастрофизировать. Вот если даже ребенок не сдаст, провалит экзамены, да, очень важно поддержать ребенка своего и Ну, как бы найти общий опыт, да, из этого, даже негативного. Ну, казалось бы, вот провалил экзамены, да, значит, надо работу над ошибками сделать, проанализировать и уже как бы двигаться дальше. То есть, если ребенок провалил испытание, то у него должно быть понимание, что это не конец, что надо вот вставать, отряхиваться и идти дальше вперед, покорять свои цели. Этап экзаменов прошел, и начинается этап ожидания результатов. Он тоже очень волнительный, это огромное переживание. Как быть в этой ситуации? Ну, с одной стороны, вроде бы экзамены закончились, да, можно выдохнуть, но начинается период ожидания. Это действительно очень такой стрессовое такое вот ощущение неопределенности, да, поэтому здесь может помочь ну, рассмотрение разных вариантов, да, то есть с одной стороны, ну, ты как бы думаешь, ну, вот, наверное, я там на сколько-то баллов, да, и можно на сколько-то баллов сдал вот эти экзамены, и в этом случае можно посмотреть учебные заведения вот с определенным проходным баллом, да, потом можно рассмотреть варианты, вдруг я сдал там на меньшее количество, да, посмотреть, да, то есть чем больше у вас вариантов, чем больше планов, так скажем, да, тем меньше будет тревоги. Ну и можно, конечно, вообще абстрагироваться сейчас, да, очень важно восстановиться, очень важно восстановить свои социальные связи, да, то есть пообщаться с друзьями, заняться спортом, отвлечься, это очень важно, и очень важно, чтобы родители тоже принимали в этом участие. И как бы были в одной команде, да, то есть чтобы родитель не на скамье там вот зрителей, да, или там судьи какого-то выступал, а именно был с ребенком заодно и как бы с ним играл в одной команде. А что делать, если ребенок не справился? То есть мы вот прям явно видим, что он изменился, что он замкнулся, он не справился со стрессом после экзаменов, может, со стрессом от результата, то, что ожидания не оправдались. Куда обратиться в этой ситуации? Если ребенок не справляется, если вы видите, что он очень сильно расстроился, да, что он не может, ему не приносит удовольствие те дела, которые раньше приносили удовольствие, да, бессонница, опять-таки, потеря аппетита. Здесь очень важно сесть, поговорить, и, может быть, нужно уже идти к психологу, да, то есть к психологу ребенок может подойти самостоятельно, если ему уже более 15 лет, да, он уже может сам ходить на консультации. Вот. Если ребенку меньше 15, то, конечно же, согласие родителя. Можно в формате, например, индивидуальной консультации, можно в формате парной консультации вместе с родителем. Какие консультации у вас можно в центре получить? Ну, у нас в основном запросы это опять, ну, вот стрессы, да, предэкзаменационные, это детско-родительские отношения, это работа с мотивацией, да, то есть, ну, абсолютно все фактически участники образовательного процесса, педагоги, родители, сами обучающиеся могут воспользоваться нашими услугами совершенно бесплатно. Ну, то есть у вас есть горячая линия, да? Да, есть горячая линия. По какому номеру?
507-110. Чтобы тоже все знали. И какие мероприятия в ближайшее время планируются? Может быть, кто-то решил сейчас, уже заранее, так сказать, к следующему году начать подготовку? Ну, в основном у нас сейчас в летний период особо больших каких-то мероприятий не планируется, но для обучающихся, да, то есть лето — это период отдыха от мероприятий, но для абитуриентов, для тех, кто уже задумывается над тем, куда поступать, может быть, в следующем году, да, 7 июля пройдет большое профориентационное мероприятие, ярмарка абитуриента 2024 на площади Орджоникидзе. Всех гостей, жителей города Якутска приглашаем. Спасибо большое за такой подробный рассказ. Я уверена, что каждый найдет что-то полезное, ну а при необходимости обратиться именно к вам. До новых встреч! Ну а мы переходим к приятностям. Итак, завтрак для многих главный прием пищи. Неизвестно еще, как день сложится, поэтому нужно хорошо позавтракать здесь и сейчас. Тогда и энергии хватит дотянуть до ужина. Кто-то ест на завтрак всего одно и то же, то есть одно и то же блюдо изо дня в день. Кто-то чередует пару-тройку, а некоторые подходят к этому вопросу творчески. Прямо сейчас эксклюзивный завтрак от нашего шеф-повара. Доброе утро, Якутск! Меня зовут Андрей Краснов, и я шеф-повар ресторана Kitchen. И сегодня мы с вами приготовим риет из копченого лосося на чиабатте. Риет – это альтернатива паштету, только с более грубой структурой, волокнистой. Для этого нам понадобится слабосоленый лосось, лосось горячего копчения, творожный сыр, сметана, огурец, каперсы и оливковое масло. Для начала мы с вами возьмем слабосоленый лосось и нарежем его мелким кубиком. Далее берем горячего копчения лосось, также его нарезаем кубиком. Но в дальнейшем мы его будем разминать вилкой, чтобы как раз таки получить грубую и волокнистую структуру. Далее нам понадобятся каперсы. Каперсы мелко перерубаем. Каперсы имеют характерный вкус и запах, и он как раз-таки добавит нашему лососю пикантность и немножко приторности. Далее смешиваем все ингредиенты, которые я раньше озвучивал. Это сметана, то есть добавляем к нашему лососю сметану, творожный сыр, оливковое масло и чуть-чуть соли по вкусу. Все это тщательно перемешиваем. Все хорошенько перемешав, пробуем на вкус. Соль, перец, все устраивает. Можно оформлять подачу. Для риета я буду использовать чиабатту собственного приготовления. Как раз только недавно она вышла из печи. Чиабатта представляет собой итальянский хлеб на закваске, то есть бездрожжевая основа идет. Структура у него пористая, мягкая очень, чиабатта очень популярна вообще для брускет, для сэндвичей. Ну и на завтрак это идеальный вариант. Добавим немножко аромат чесночного масла. И подрумяним ее на гриле. Мы подрумянили нашу чиабатту на гриле. Пахнет потрясающе чесночком. Ну и теперь оформляем все это дело. Вообще можно было бы по-простому пойти и взять и намазать это как обычный бутерброд. Но так как у нас с вами сегодня необычный выбор,
не совсем стандартный паштет, то и подачу как бы я решил выбрать не совсем стандартную и сделать при помощи 2 столовых вот таких ложек шарики. Такие слайсы можно сделать при помощи экономки, то есть, ну, по-простому приспособление, которым овощи чистят. Просто срезаются тонкими, такими вот образом. И закручиваем и выкладываем на хлеб. Наш риет из копченого лосося готов. Приятного аппетита! Конечно, аппетит будет приятным, если вы подошли творчески и интересно к своему завтраку. Но давно-давно стало известно, что хорошее утро начинается с чашечки ароматного кофе. Да и как приятно в течение дня выпить чашечку-другую этого бодрящего и вкусного напитка. 14 июня кофейные гурманы будут отмечать не что-нибудь, а День кофейных зерен. Для всех поклонников этого удивительного напитка это будет отличный повод, чтобы отправиться на авторский мастер-класс или посетить просто любимую кофейню. Но о том, какие еще даты и события богаты этим днем, узнаем прямо сейчас. На календаре 14 июня. Сегодня Всемирный день донора крови, Международный день блогера, Международный банный день, а также День работника Миграционной службы России. По народному календарю Устин брусничные губы. На Руси в этот день внимательно наблюдали, как восходит солнце. Если небо при этом было чистым, а лучи беспрепятственно освещали поля, считалось, что рожь уродится густой и спелой. Этот день в истории. В 1645 году революционная армия британского парламента одержала решающую победу над войсками короля Карла I. В 1834 году запатентована наждачная бумага. В 1897 году в этот день в Российской империи законодательно запрещен воскресный труд. В 1909 году состоялось официальное открытие Кавказской ривьеры. В 1992 году, 14 июня, в Рио-де-Жанейро принята Декларация об окружающей среде и развитию. А в 2018 году в России состоялось открытие финальной части чемпионата мира по футболу. В этот день родились Шарль Кулон, французский физик, военный инженер; Гарриет Бичерстоу, американская писательница; Федор Токарев, советский конструктор стрелкового оружия; Владимир Солоухин, советский писатель, поэт, публицист; Фаина Авдеева, заслуженный учитель школ ЯССР, заслуженный работник культуры РСФСР, директор Якутского дворца пионеров; Эрнесто Че Гевара, латиноамериканский революционер, команданте революции на Кубе. Именины сегодня отмечают Василий, Вера, Виктория, Гаврил, Давид, Денис, Иван, Павел и Харита. Вот такой сегодня замечательный день. Но прямо сейчас мы отправляемся не куда-нибудь, а в музей. Ведь там находятся удивительные экспозиции, посвященные простым бытовым вещам нашего обихода. Например, такому обыденному в прежние времена предмету, как дверцы топки, дверцы печки. Казалось бы, что нужно еще? Крепкая дверка огнеупорного свойства. Но нет, оказывается, дверки топки тоже могут претендовать на роль произведений искусства. Смотрим прямо сейчас. Меня зовут Руфов Дмитрий. Я являюсь главным хранителем Музея истории города Якутска и хочу рассказать о нескольких предметах, представленных в нашей экспозиции. Это 2 печные дверцы с первого каменного здания города Якутска, это воеводской канцелярии. Канцелярия была построена в 1707 году, и находилась она в районе площади Дружбы, там, где театр оперы балета у нас стоит, рядом с Троицким кафедральным собором. Эти печные дверцы, они являются чугунными и отлиты знаменитым заводом. Это Каслинский завод города Касли. Знаменитым тем, что его изделия очень искусные. Также они занимали призовые места за рубежом, во Франции. И иностранцы очень интересовались изделиями данного завода. Ну а если говорить дальше о самом
здания, где находились эти печные дверцы, то вот интересный факт, что воеводская канцелярия, она строилась в годы запрета на каменное строительство в России. Такой указ издал Петр I вот, в период, когда он строил Санкт-Петербург. Издал он этот указ ради того, чтобы привлечь мастеров-каменщиков именно для строительства Санкт-Петербурга. Те, кто строили каменные здания в других местах, за это строго он наказывал. Якутск вот этот указ обошел стороной, так как в то время у нас, в начале 18 века, Якутск практически полностью был деревянный, и он часто страдал из-за пожаров. В начале 1700-х был один из крупнейших пожаров, как раз-таки очень много административных построек пострадало, в том числе и место, где хранился документация и ясак, которые вот собирались население. И узнав об этом, Петр I с Москвы отправляет двух каменщиков, это Алексея Турну и Ивана Сметку. Прибывают они сюда в 1701 и сразу же приступают к строительству воеводской канцелярии. Заканчивают его в 1707 году. Но на этом строительство не закончилось, так как следующее здание, которое эти каменщики строили, это кафедральный собор. Узнавайте истории вещей вместе с нами. До новых встреч! Наш главный вожатый, многодетная императрица, капитан детства, хозяйка храма детства. И это все о ней, Фаине Иннокентьевне Авдеевой, директоре Дворца пионеров, впоследствии Дворца детства. Сегодня ровно 100 лет со дня рождения этой удивительной женщины. Вот эта песня она тоже любила слушать, потому что она природу любила, якутскую, свою родную. Светлана Макарьевна за более чем полвека совместной работы с Фаиной Авдеевой во Дворце детства не переставала восхищаться ее талантом и умением создавать вокруг себя атмосферу радости. Очень любила своих воспитанников и нас, работников. Она воспитала нас такими, чтобы мы преданы были своей работе, отдавали все свое сердце детям. И дети, пришедшие во дворец, тоже ее любили. Всех она встречала лично при входе, а в самом дворце были созданы все условия для гармоничного развития ребенка. Дворец в годы работы Авдеевой стал настоящим центром внешкольной работы не только города Якутска, но и всей республики. Самые лучшие новогодние утренники проводились именно здесь, а сценарий этих утренников писала сама директор. Царица детских сердец, ее называют и великая, потому что Фаина Иннокентьевна могла найти любой выход из любой ситуации. Она была мудрая. Она была добрая, но в то же время она была руководителем большого коллектива, большого детского царства. А это надо было уметь ладить не только с педагогами, но и с детьми, но и с другими организациями, общественностью, потому что много надо было делать для дворца. Все самое передовое, лучшее перенималось и внедрялось в работу. Кружковцы по инициативе Фаины Иннокентьевны каждый год ездили с творческими выступлениями на стройки БАМа. Их так и прозвали – полпреды национального искусства народов Якутии на БАМе. Международные подиумы также рукоплескали юным талантам из Якутии. Авторитет Фаины Авдеевой среди коллег и воспитанников был непререкаем, даже в суровые 90-е годы. Разные компании были, и хулиганисты, и тут что-то ребята не поладили, вышли на улицу, назревала большая драка. И мы стоим, не знаем, что делать. Вызывать милицию, вроде тоже это же дети. И Фаина Иннокентьевна, накинув шаль, выходит и говорит: ребята, вы что? Что вы здесь делаете? И один высокий, я помню, такой рослый парень остановился и говорит: о, это же наша Фаина Иннокентьевна, расходимся. Вот так был улажен конфликт. Особое внимание уделялось профориентации школьников. Тысячи воспитанников определились с выбором профессии благодаря занятиям во дворце.
Авдеевой всегда хотелось сделать для детей что-то необычное, новое, создавать место, где был бы дворец спорта, лодочная станция, планетарий, современная библиотека и многое другое. И сегодня Дворец детского творчества, носящий ее имя, продолжает заложенные первым директором идеи и начинания, чтобы он был настоящим городом детства и радости. Туяра Филиппова, Илья Сыромятников, Якутск. Сегодня удивительная дата, столетие со дня рождения великолепной, потрясающей женщины, которая посвятила всю свою жизнь педагогике. И сегодня мы в гостях с радостью приветствуем директора Дворца детского творчества Татьяну Ивановну Иванову. Татьяна Ивановна, доброе утро. Доброе утро. Ну, сейчас, наверное, очень много каких-то значимых мероприятий, посвященных такой круглой дате. И так заинтересовалась вопросом, что у нас везде идет по вопросам Фатия Иннокентьевна Авдеева. Ну, для меня непривычно слышать. Расскажите нам эту историю, почему так сложилось, что мы все знаем как Фаину Иннокентьевну, а тут, оказывается, по паспорту другие данные. Да, добрый день, Вероника, уважаемые зрители. Ну, прежде всего, разрешите поздравить всех с этой знаменательной датой. Сегодня действительно мы отмечаем 100-летие со дня рождения Фатии Иннокентьевны Авдеевой, легендарной личности, человека, который всю свою жизнь посвятила делу воспитания подрастающего поколения. И этот вопрос, да, многих заинтересует. На самом деле все привыкли слышать Фаина, но Фатия Иннокентьевна по паспорту записана как Фатия, по документам. И вот родственники, дочери, ну, как бы попросили, чтобы ее называли именно вот как написано по паспорту. И теперь мы ее называем Фатия Иннокентьевна Авдеева. Ну, с каждым годом мы узнаем что-то новое, потому что, открывая страницу, что-то из детства забывается, что-то вспоминается сейчас. И вот, смотря кадры из сюжета, который мы сейчас увидели, вспоминаешь свое детство. А что планируется, какие мероприятия вот к столетию? Сегодня мы отмечаем столетие, и у нас запланированы торжественные мероприятия. Вот на сегодняшний день в 12 часов дня на площади Дворца детского творчества начнется с возложения цветов к скульптурной композиции, которая была создана именно вот к этой дате по итогам конкурсного отбора, значит, по местным инициативам в 2023 году. Автором данной скульптурной композиции является талантливый художник, скульптор Николай Чичасов. И хочу сказать, что вот в создании вот этого образа принимало участие родственники вот в лице дочери Надежды Михайловны Мельниковой. И сегодня также состоится показ документального фильма, где собраны уникальные кадры вот именно с выступлений Фатии Иннокентьевны, где она говорит о первом учителе, о суровых военных, вот, суровом военном времени, о детях, о молодых людях, как закалялся их характер, и о ее мечте о городе детства. И я хочу поблагодарить Национальный центр аудиовизуального наследия народов Республики Саха-Якутия, национальную вещательную компанию Саха-АО по предоставленным материалам для этого видеофильма. И также сегодня у нас состоится в 2 часа концерт. Я приглашаю всех зрителей на наши мероприятия. А концерт будет образцового детского коллектива Российской Федерации, оркестра народных инструментов Дворца детского творчества, который возглавляет уже многие годы талантливый педагог, музыкант Людмила Спартаковна Белолюбская, которая работала с Фатией Иннокентьевной Авдеевой многие годы. В этом концерте примут участие наши ветераны, наши выпускники. Приглашаем сегодня всех. Потрясающее мероприятие, потрясающая композиция. Я тоже вот по кадрам и лично уже успела немножко посмотреть. Но давайте остановимся на исторических моментах. Уникальный материал, я так понимаю, в фильме мы увидим. Все вспомнят, ну, наше поколение точно свое детство, услышат родной нам всем голос. Но развитие Дворца детства вот в истории, как вы видите, с учетом передачи опыта первого руководителя? Фатия Иннокентьевна Авдеева возглавляла Дворец детского творчества на протяжении 56 лет. Да. И главный ее такой девиз по жизни был «Все лучшее детям». И вот Фатии Иннокентьевне удалось вот в те годы
создать во дворце именно методический организационно-массовый центр по воспитанию, обучению, развитию подрастающего поколения. И именно во Дворце детства появились самые первые кружки по техническому творчеству. Во дворце впервые начали обучать игре на хомусе. Кукольный театр появился, ставили спектакли с приглашением прям профессиональных артистов. Да? И первые вот елки новогодние для детей появились тоже во дворце. И, знаете, Фатия Иннокентьевна ведь мечтала о том, чтобы Дворец детства был городом детства. И мне кажется, что ее мечта сбылась, потому что Дворец детского творчества имени Фатии Иннокентьевны Авдеевой сегодня является самым крупным учреждением дополнительного образования у нас в республике. И в течение вот года более 8,5 тысяч детей занимаются искусством, наукой, творчеством, ну и спортом. Какие современные веяния привнесли вот сейчас во дворец? То есть мы знаем, что многие кружки из поколения в поколение продолжают свою работу. Традиция новогодних елок — это уже легендарная традиция, каждый помнит эти елки. Что нового появилось за последние несколько лет? Дворец, вот в прошлом году мы стали абсолютными победителями во всероссийском конкурсе, который проводила Федерация профсоюзов работников образования России и Министерство просвещения Российской Федерации в номинации «Программа развития учреждения». И для нас это такой стратегический документ. Он разработан до 2026 года. И по вот этим именно программам, по этой программе мы работаем сегодня. Да? Помимо того, что вот вы сказали, у нас очень интересные это кружки. Мы, конечно, большое внимание уделяем на современные, актуальные, чтобы они были, чтобы интересные были, чтобы дети сегодня к нам приходили. И также во дворце у нас работает начальная школа. И в этом году впервые у нас был выпуск. Первые наши ласточки очень хорошо сдали ВПР, очень много у них достижений, мы им гордимся, надеемся, что у них дальше они будут хорошо учиться. Пока речь идет о начальной школе, будет ли в планах там, до 11 класса развивать это направление? Ну, пока у нас в планах только вот начальная школа. Мы в этом году полностью укомплектовались с 1 по 4 класс. Пока такие у нас планы. Да. И Дворец детского творчества также является муниципальным опорным центром дополнительного образования. Мы являемся центром методическим. И вот задача у нас такая — развитие именно кадрового, да, потенциала педагогов дополнительного образования. И в этом году, вот в мае, мы стали федеральной инновационной площадкой Российской академии образования по реализации сетевого проекта именно по построению муниципальной методической, научно-методического сопровождения педагогических кадров и под, так скажем, руководством нашего управления образования окружной администрации. Получается, то есть мы не только детей развиваем, но и помогаем педагогам развиваться в своей профессии. Удивительно, как много интересного происходит. А какие планы на лето? То есть что, понятно, что сейчас торжественные мероприятия, посвященные столетию. Дальше что у нас в летний сезон планируется? Вдруг кто-то заинтересуется? Да, у нас летом дворец работает круглый год. Да, и в летний период у нас тоже запланировано очень много интересного. Это, во-первых, лагерь дневного пребывания. Вот сейчас буквально у нас работает 2 лагеря. Это «Планета детства» и «Фантазия». Дети в лагере «Фантазия» будут участвовать непосредственно в культурной программе международных игр «Дети Азия». Наши коллективы творческие готовятся, волнуются. И в июле у нас открывается языковая школа и инженерная школа. Да, а в августе у нас будут интересные краткосрочные программы по всем направлениям. Мы приглашаем всех во дворец. Давайте еще раз повторим, во сколько сегодня у нас торжественное мероприятие, чтобы все, кто причастен к дворцу, кто с детства помнит эти родные стены, мог посетить. Дорогие друзья, мы всех ждем сегодня в 12 часов во Дворце детского творчества, где состоятся торжественные мероприятия, посвященные столетию Фатии Иннокентьевны Авдеевой. Спасибо большое за такой подробный рассказ. Желаем успешных мероприятий и только активного развития, чтобы дворец всегда был полон детских голосов. Спасибо. Дорогие друзья, ну а прямо сейчас передаем слово нашим коллегам. Последние новости.
Якутия, доброе утро. Далее предлагаем блок новостей. К 2030 году будут созданы территории развития местного производства. Они дают возможность людям, которые умеют и любят работать на земле, производить продукцию и обеспечивать стратегические задачи по наполнению рынка, созданию новых рабочих мест, отметил зампредседателя Илтумен Афанасий Владимиров, комментируя отчет главы Якутии Айсана Николаева о работе правительства. Так, к 2030 году будет создано не менее 15 территорий развития местного производства в агропромышленных районах. Уже принято решение о создании таких мест в Галасском, Намском, Горном и Мирнинском районах. Осадки выпали в ряде районов Якутии после работы самолетов-зондировщиков. С их помощью вызвали сильные дожди. Как сообщает служба спасения региона, воздушное судно Ан-26 «Атмосфера» авиакомпании «Полярной авиалинии» выполнила работы по вызову искусственных осадков в Мирнинском, Ленском, Сунтарском, Нюрбинском и Алекпинском районах. Самолет Як-40 Росгидромета работал в Амгинском, Мигино-Кангаласском, Хангаласском, Алданском и Тампонском районах. В ряде районов наблюдались усиленные осадки. Работы продолжаются, отметили в службе спасения. На тренировках отрабатывают подвоз гостей и спортсменов игр «Дети Азии». Волонтеры, водители и сотрудники ГАИ отработали посадку, высадку и перевозку гостей по улицам Якутска. Для встреч официальных делегаций в аэропорту приобретено 5 комфортабельных автобусов китайского производства. В каждом 55 посадочных мест. Все пассажирские сиденья оборудованы ремнями безопасности, а водители, которые выйдут на маршруты, имеют большой водительский стаж. Прошли обучение и подготовку на управление новыми автобусами. Посчастливилось попасть, отбор пройти на водителя «Дети Азии». Мне придется повозить детей, наших любимых детей. И я счастлив, я рад, что я буду работать на «Дети Азии», на этом новеньком автобусе. Новый автобус, он, конечно, хороший. Самая хорошая машина – это новая машина. И я могу сказать, что новые китайские машины, сейчас не то, что раньше как китайские плохие были, а сейчас они уже хорошие, отвечают по всем требованиям, по безопасности. В Усть-Алданском районе в селе Дюбся музей космонавтики и авиации Якутии, филиал Центра доп. Образования УЛУСа, отметил торжественную дату – 50 лет со дня основания. Появился музей в 1974 году благодаря энтузиазму педагога с большой буквы Ивана Жиркова. Праздник начался с открытия сквера имени Ивана Даниловича и Анны Петровны Жирковых, посвященного космосу и авиации. В нем приняли участие приглашенные гости и жители Улуса, а памятным моментом праздника стало поздравление с самолета «Антошка» прямо в воздухе. Я думаю, что при таких темпах развития, здесь станет уже скоро таким культурным центром, куда будет приезжать народ знакомиться с достижениями космонавтики. Здесь будут воспитываться с малолетства специалисты, которые, потом в дальнейшем будут достойно продолжателями дела своих предков. И, конечно же, у нас наши достижения не будут забыты. Мас-рестлинг и Хапсагай вошли в программу игр народов мира по традиционным боевым искусствам. Игры планируют провести в Йошкар-Оле в конце июля. В них примут участие более 2000 спортсменов. В программу соревнований среди 20 видов спорта вошли мас-рестлинг и Хапсагай. Участие примут не только спортсмены России, но и других стран. В рамках игр, кроме соревнований, пройдут различные мастер-классы. Участники будут соревноваться по айкидо, кендо, карате, борьбе кариш, борьбе на поясах, самбо, шах-боксу, русской лапте, тайскому боксу, фиджитал-айкидо и другим видам. К текущему часу это все новости. Всего доброго и удачного дня. Сейчас о хранителях нашего здоровья. Чуткость, отзывчивость, ответственность и добросовестность. Таковы главные качества людей, выбравших делом жизни служение медицине. В третье воскресенье июня медработники отмечают профессиональный праздник. Старшая медсестра Алданской городской поликлиники Валентина Бондаренко отдала здравоохранению без малого 35 лет. Делясь с молодыми коллегами опытом и знаниями, она стремится сформировать у сотрудников должное отношение к обязанностям. С праздником Валентину Яковлевну поздравили наши корреспонденты. Рабочий день старшей медсестры Алданской городской поликлиники Валентины Бондаренко наполнен множеством неотложных задач. Сегодня утром она получила лекарства. Перед распределением и выдачей медикаменты нужно зарегистрировать.
Лекарственные препараты, все с утра, это все девочки приходят, все получают. Обязанностей много, где-то отчеты, где-то решение внутренних проблем. Естественно, не одна решаю, с заведующей, там, с завхозом. Подача заявок на медикаменты, получение и распределение лекарств и расходных материалов, решение вопросов снабжения и контроль хозяйственной части. Круг обязанностей старшей медсестры обширен. Огромный пласт работы составляет ведение документации. Отчеты, графики, выписки. В папках и подшивках бумаг Валентина Яковлевна ориентируется свободно. Мы понимаем друг друга с полуслова, и, в общем-то, никаких недопониманий совершенно нет, только рабочие моменты. И как бы тепло, легко и дружеские совершенно отношения. И настолько профессиональный человек, что никаких вот по работе неприятностей у нас нет. В должность старшей медицинской сестры Алданской городской поликлиники Валентина Яковлевна заступила 11 лет назад, а всего медицине она отдала 34 года. Окончив медучилище, Валентина начала работать в стерилизационном отделении. Вскоре перешла в прививочный кабинет. В начале 90-х иммунопрофилактика только была выведена в отдельное подразделение, и Валентина Яковлевна встала у истоков службы. Начинала все это с бумажной картотеки, вводились прививки там и против дифтерии, и брюшной тиф, тогда у нас вспышка была. Тесно мы работали с Роспотребнадзором, ходили по предприятиям, потом потихонечку кабинет начал расширяться. Сейчас Валентина Яковлевна замещает фельдшера прививочного кабинета на период отпуска. Летом здесь работы немало. Большому количеству пациентов требуется профилактика против клещевого энцефалита. Сделали уже 1100 первичной вакцинации, сейчас идут на вторую вакцину все. Поэтому люди ринулись, потому что клещевой клещ, он есть в Алдане. Отзывчивые, неравнодушные и активные – именно эти качества коллеги называют главными в характере старшей медсестры. Без решения она не оставит ни один вопрос. Валентина Яковлевна убеждена – человек в белом халате не имеет права быть недобросовестным. Это очень отзывчивый человек, порядочный, во-первых, во всех отношениях, можно сказать. Человек очень трудолюбивый, к ней можно подойти с любым вопросом, и она постарается его решить. Она является активным участником профсоюза, замечательный человек. Когда бы к ней не обратился, любую помощь, любую какая-то деталь в профессии, она всегда взаимовыручит, поможет, объяснит, расскажет. То есть не один год работаем, знаем ее как доброго, отзывчивого, замечательного человека. Чуткость и умение сопереживать – эти качества для медработника профессиональные. Передавая молодым коллегам опыт и знания, старшая медсестра стремится в первую очередь сформировать должное отношение к обязанностям. Прежде всего хочу, чтобы молодежь была ответственная. Это самое главное качество, которое должно быть для медика. Где-то что-то не порешалось, отвечает же медицинский работник. Ответственность, уверенность в себе должна быть. И, конечно, взаимовыручка, взаимопонимание. Большое внимание уделяется подготовке будущих специалистов. В поликлинике ежегодно проходят практику студенты. А в составе коллегии старших медсестер Валентина Яковлевна выступает в качестве эксперта на профессиональных олимпиадах и демонстрационных экзаменах в медколледже. Татьяна Вахнина, Сергей Шипачев, Алдан. Любителей экстремальных приключений и скорости приглашаем в эти выходные на уникальное событие – чемпионат Республики Саха-Якутия по трофи-рейдам 2024 «Зов тайги». Мы, зрители, сможем наблюдать, как участники проявят свою смелость и мастерство в преодолении бездорожья на внедорожниках, испытывают адреналин автокросса и окунуться в захватывающие гонки без правил. А наши слова решил подтвердить руководитель чемпионата Сергей Афанасьев. Доброе утро. Доброе. Итак, я прочитала пока первое слово. Что такое трофи-рейды? Трофи-рейд – это дисциплина спортивная, автомобильная спортивная дисциплина, которая заключается в преодолении бездорожья, грубо говоря. Это то, что мы видим обычно на экране, когда в каком-нибудь боевике они переезжают через овраги, какие-то углубления. Не совсем, там все-таки в кино немного все это приукрашено. У нас все-таки немножко другая дисциплина, это больше спорт, то есть там идет соревнование на время, соревнования именно с соперниками, то есть по специально подготовленной трассе.
То есть, А как они все одновременно ее проходят или по очереди? Нет, ну смотрите, есть просто разные дисциплины. То есть как бы формат трофи-рейда включает в себя дисциплины, как и спринт, джип-спринт, короткая гонка по, допустим, кругу. Бывает парная, одиночная, ну там разные виды. А есть трофи-рейд, которая проходит уже по лесу, условно говоря. Эта трасса может быть там до 100 и свыше 100 километров, то есть это уже другой формат немножко. То есть как бы, ну, разные дисциплины включаются. Это как бы общее, как бы, как сказать, название трофи-рейда, а он включает в себя множество. У нас какой вариант? Так, у нас, получается, будет проходить соревнования в двух форматах. В данном случае это будет формат джип-спринт в первый день 15 июня. Ну, это все одновременно по какой-то... Ну, парный спринт у нас будет, да, будет по специально подготовленной трассе на полигоне, по кругу будет на время соревноваться. И вторая дисциплина — это именно вот непосредственно трофи-рейд, откуда участники уйдут преодолевать трассу в лесу. Я поняла, что вообще будет состоять чемпионат из нескольких дисциплин. Какие еще? Да, в рамках чемпионата также будут проходить соревнования эндуро, это внедорожные мотоциклы. А также будут проходить гонки без правил и автокросс. Это уже 16 числа будет. Как готовились участники, сколько их на данный момент и вообще на чем они соревнуются? Точное количество участников мы узнаем сегодня после регистрации технической комиссии, но ориентировочно мы ежегодно собираем, если брать все дисциплины и полностью, там порядка 200 человек, может и больше. То есть у нас 200 человек, которые точно любят адреналин и готовы к соревнованиям. Да, я думаю, их даже больше, просто кто-то стесняется, кто-то не успел машину подготовить, у кого-то разные причины. Вот я так понимаю, что будет технический осмотр, это готовность на безопасность, соответствие требованиям. А что вообще проверяется? Да, обязательно. Во-первых, проверяется соответствие машины классу, то есть подготовленности. То есть у нас существует несколько классов подготовленности. Это первый класс, это абсолютно стандартная машина на абсолютно стандартных колесах, то есть там есть пределы по размеру колес. Дальше идет уже более подготовленная машина, стандартная практически машина, но уже допускается установка лебедки. Это, кстати, нововведение в этом году. Мы ввели вот этот новый класс Гран Туризм. То есть практически любой желающий с минимальными доработками может принять участие. И дальше уже, дальше уже идут специализированные, подготовленные машины класса спорт и полностью автомобили свободной конструкции класса прототипа. То есть там просто от машины, как говорится, только одно название. То есть это болид спортивный для преодоления препятствий дорожных. Я так понимаю, собственники сами дорабатывают свои автомобили, при помощи специалистов, и можно увидеть что-то уникальное. Да, абсолютно верно, да. То есть они в своих гаражах, кто-то своими руками их делает, кто-то, конечно, прибегает с помощью специалистов, то есть они доводят, можно сказать, до совершенства свою технику каждый год. Проверяют, что-то не понравилось, что-то сломалось, начинают переделывать, доделывать, усовершенствовать. То есть этому нет вообще конца, пределов. Значит, соревнования будут интересны не только любителям спортивных преодолений и препятствий, но и тем, кто занимается инженерными конструкциями, чтобы познакомиться поближе с авторами каких-то нововведений. Да. И для себя, может быть, что-то позаимствовать. Да, согласен, абсолютно верно. Как подготовка проходила трассы? То есть почему выбрали именно этот район? Кто готовил трассу, кто ее разрабатывал? Смотрите, у нас, получается, полигон Федерации автомобильного мотоциклетного спорта находится недалеко от села Маган. Соответственно, мы базируемся там, и трассы мы прокладываем в непосредственной близости. То есть у нас стартовая точка отправная, у нас идет полигон. Продолжительность трассы в этом году какая? Значит, трассы трофи-рейдов в этом году по классам отличаются. Соответственно, для менее подготовленных этих классов они покороче, там километров 30-40. А для самых боевых классов это будет порядка 100, может, чуть больше километров. Какими навыками, по вашему мнению, должен обладать водитель в экстремальных видах спорта? Я считаю, что это самое главное — умение читать трассу, то есть и быстро реагировать на нее, на изменения ее. Естественно, Каждый может научиться вообще быстро реагировать и ориентироваться в пространстве. Да, умение ориентироваться действительно тоже одно из ключевых значений.
Но я думаю, что с опытом любой может, Ну, потому конечно. что мы все смотрим какие-нибудь фильмы, как классно справляются, ну, не знаю, из старых, наверное, «Форсаж» всем известен, да, когда они классно там поворачивают, что-то прыгают и так далее. Вообще, реально ли этому научиться? Да. И я какими думаю. чертами характера нужно обладать? То есть, Ну, быть- железными нервами как минимум. ясно. Это обязательно, то есть без этого никуда. Ну и волей к победе как представительница прекрасного пола меня интересует, есть заявки от девушек? есть. То есть девушек мы тоже водителей увидим? Насчет автомобильного класса я точно сказать не могу, но, насколько я знаю, на 100%, что у нас в этом году будет девушка выступать в зачете квадроциклов. Очень интересно, стоит сходить посмотреть на эту даму автоледи. Итак, давайте повторим, во сколько, где, когда можно все это увидеть и как туда попасть. Так, значит, соревнования будут проходить 15 и 16 июня на полигоне ФАМС. Адрес есть. Ну, в Тугисе, как да, минимум. Да, можно найти, то есть он нас проведет. Дорога там отличная, любая машина проедет. Вот, начало соревнований, заездов, открытие в 10 часов утра, начало заездов где-то в 11-11:30. То есть приглашаем всех жителей и гостей столицы, если у вас есть свободное время, если вы любите как бы активный отдых, адреналин и драйв, приезжайте на полигон, как бы все будем ждать. Спасибо большое за подробный рассказ, теперь я знаю точно больше. Ну а, дорогие друзья, вам хороших выходных и до новых встреч!